Иван уже собирался укладываться спать, когда вдруг забеспокоился Бим. Пес был толковый, смышленый, попусту тревогу никогда не поднимал. Иван подобрал его 8 лет назад. На проселочной дороге нашел крошечного щенка, растерянного, жалобно скулящего, совсем одного, едва на ногах стоящего, неделя от роду. Наверняка кто-то из местных нес этого малыша к ближайшему озеру топить, да по дороге передумал или поленился и просто бросил. Мол, все равно конец один. Иван тогда увидел это маленькое обреченное существо, и в груди будто что-то рванулось. Слишком хорошо он помнил, как сам когда-то был таким же ненужным, одиноким, лишним. От него тоже хотели избавиться. В общем, не смог он пройти мимо. Поднял щенка, унес в свою егерскую избушку, выкормил с пипетки, выхаживал как ребенка. Со временем Бим стал ему верным товарищем и незаменимым помощником в лесу. Трудно было представить лучшего друга для пожилого егеря такой пес. Ему был только радость и опорой. И вот сейчас Бим явно вел себя непривычно. Носился возле двери, поскуливал, снова и снова оборачивался на хозяина. Заглядывал прямо в глаза, словно торопил. «Ну же, пошли». Иван нехотя натянул на ноги тяжелые валенки, влез в пуховик, завязал ушки шапки под подбородком. Вздохнул. С сожалением посмотрел на диван рядом с печкой, такой теплый, уютный, манящий. Но Бим перед дверью уже танцевал от нетерпения, выписывая целые па. Приходилось идти. Если уж этот пес поднимает хозяина с постели, значит, в лесу действительно что-то случилось. Не такое он у него, чтобы попусту будоражить. Иван закинул за спину ружье и пошел следом за собакой. Лес он любил с детства. Родился в деревне неподалеку от этой сосновой чащи, мальчишкой постоянно убегал туда с дружками. Поесть спелой малины, насобирать шишек для растопки, просто побегать и поиграть. Детство. Каким же оно было солнечным и беззаботным первые 10 лет. А потом не стало. Матери совсем еще. Молодой, казалось, здоровой женщины. И начались в его жизни беды да несчастья одно за другим. Вспоминать сейчас Ивану про это не очень хотелось. Но как ни крути, в итоге все-таки повернулось к лучшему, хотя в те тяжелые годы он и представить не мог подобного исхода. Тогда ему встретился один неравнодушный человек, не прошел мимо, подставил плечо, помог подняться. Собрать волю, найти свое дело. Так Иван и стал егерем и перебрался жить в эту лесную избушку. Теперь его дни шли тихо, размеренно, спокойно, как он и мечтал. Звуки леса были для него лекарством. Вид высоких сосен успокаивал, шум ветра в кронах поднимал настроение. А вот с людьми у Ивана жизнь не сложилась. То ли характер сказался, то ли уж слишком много боли ему от людей досталось. Потому одиночество совсем его не тяготило. Были, конечно, друзья. Иногда приезжали на пару дней пожить в тишине леса. Иван им радовался. Но сам в деревню, а тем более в город, не рвался. Городские рассказы его не прельщали, лес был роднее. За это друзья в шутку прозвали его Лешим. И Ивану это прозвище даже нравилось. Действительно, он и был как лесной человек. Он понимал, что годы уже не те, скоро придется уходить на пенсию и возвращаться в деревенский дом, оставшийся от отца. Но думать об этом пока совсем не хотелось. Сейчас у Ивана была более насущная задача поспеть за Бимом. Уже стемнело, и егерь освещал дорогу фонарем. Снег под ногами искрился в мягком желтом свете ручного прожектора. Иван давно жил в лесу, но до сих пор не переставал восхищаться его зимней красотой. Вдруг луч фонаря выхватил из темноты маленькую фигурку. Она как-то нелепо, чужеродно смотрелась на фоне безмолвного зимнего леса. Бим уже вертелся вокруг нее, обнюхивал и радостно помахивал хвостом. Вот зачем пес вытащил хозяина в ночь из теплой избы. На снегу сидела девочка-крошка, лет 3-4, в ярко-розовом пуховике, в забавной шапочке с огромным помпоном, в красивых валенках, расшитых бисером. Одетая тепло, по-зимнему,
Да видно было, вещи на ней дорогие. Только на таком морозе, да еще ночью. Ребенок не прожил бы и пары часов. Иван, не раздумывая, стянул с себя куртку и завернул в нее девочку, попутно растирая замерзшие щечки, на которых уже проступали первые признаки обморожения. «Скорей бы в тепло, скорей к печке», — мелькало в голове. «Чаю горячего, да под бок огня, остальное потом». «Не бойся, маленькая, не бойся», — бормотал он, торопясь назад к избушке. Бим, выполнив свою миссию, уже успокоился и теперь послушно бежал рядом. Иван в который раз поразился чутью и интуицией своего пса. «Сейчас отогреем тебя, а потом найдем твоих родителей. Все будет хорошо, слышишь? Все будет хорошо. Эта собачка тебя нашла, собачка молодец». Иван только переживал, как бы девочка не испугалась его самого бородатого, крупного детка из леса, настоящего лешего. И так ребенок пережил страшный стресс. Заблудилась, осталась одна. Да еще вдруг появляется какой-то огромный мужик, заворачивает в куртку и уносит неизвестно куда. Но найденыш вела себя неожиданно, спокойно, даже странно. Смотрела то на Ивана, то на мчащийся мимо лес без всякого выражения. Ни вопроса, ни слезинки. Куда логичнее было бы увидеть истерики, плач, испуганные глаза. Но девочка была словно кукла слишком отрешенная. И Иван не считал себя знатоком детской психологии. Но даже ему стало ясно. С ребенком что-то не так. В избушке малышка быстро оттаяла. Щеки ее порозовели, глаза засияли. Очень хорошенькая казалась девочка, светленькая, большеглазая, курносая. Но все такая же отстраненная, будто где-то далеко своим умом. Зато от теплого молока, которое налил Иван, она не отказалась. Жадно выпила всю кружку и прибавку не забыла. Кусок хлеба с толстым слоем меда тоже исчез в один миг. Егерь пытался разговорить гостью. Ребенок еще совсем малыш, но в этом возрасте уже болтают пусть на своем смешном языке, однако какие-то слова да вымолвят. Иван помнил, как однажды его друг приезжал погостить с внуком примерно такого же возраста. Тот мальчишка засыпал всех вопросами и с любопытством разглядывал все подряд. А эта девочка другая, слишком тихая, будто ничем не интересуется. «Как тебя зовут, а?» Мягко спрашивал он, заглядывая в бездонные голубые глаза. «Как ты сюда попала?» Ответа не последовало. Малышку очень быстро сморил сон. Иван осторожно перенес ее на свой диван возле печки, поправил подушку, укрыл шерстяным пледом. Сейчас ей нужно было только одно, как следует согреться. Похоже, на морозе она провела не один час. «Утром, когда посветлеет, отвезу ее в деревню», — решил он. «Посажу на санки, укутаю потеплее и поедем». Сейчас же было уже поздно, мороз крепчал. Да и бродить среди ночи по лесу небезопасно. В этих местах недавно объявилась стая волков, охотящихся по ночам. К тому же старенький мобильник, которым Ивана снабдило начальство, как назло сегодня, окончательно отказал. Вот и повод потом показать его в деревне знающим людям может, отремонтируют. Связь с миром ему все-таки нужна. Мало ли что. Вот и сейчас пригодился бы телефон позвонить, сказать, что нашел девочку и с ней все в порядке. Хотя про «в порядке» он бы не сказал. Слишком уж странной казалась малышка молчаливая, отрешенная, без слез, без реакции на происходящее. Впрочем, жива уже хорошо. Под окном, на своей подстилке, растянулся Бим. Иван сдвинул рядом два кресла, устроил себе подобие лежанки, подложил под голову свернутый пуховик, накрылся одеялом и тоже уснул. Завтра предстояло встать пораньше, накормить найденыша, одеть потеплее, вытащить из пристройки санки и идти в деревню искать ее родителей. Бедные, небось, с ума сходят от тревоги. Но утром в дверь так загрохотали громко, отчаянно, что стекла в окнах задрожали. Иван рывком сел на своей импровизированной кровати, выглянул в окно. Солнце еще не поднялось. В предрассветной полутьме недвижно стояли деревья. Малышка тоже проснулась от этого стука, сидела на диване, протирая глаза.
Иван надеялся, что утром девочка будет вести себя иначе, но она все так же оставалась равнодушной ко всему, ни испуга, ни удивления. Бим несколько раз угрожающе гавкнул. Ему совсем не понравилось, что кто-то пытается вломиться к ним чуть ли не среди ночи. Настоящий сторож и защитник. Иван поднялся. Было ясно. Неожиданные гости пришли из-за девочки. Иначе с чего бы кому-то являться к егерю? Рассвете? Он подошел к двери и спросил, кто там? «У нас пропал ребенок», — донесся из-за двери взволнованный мужской голос. Потерялась девочка. «Помогите, умоляю, помогите нам ее найти». Иван отворил. На пороге стоял мужчина, высокий, еще молодой, ухоженный, одетый в дорогие, модные вещи. В чертах лица сразу читалось родство с найденной малышкой. Те же большие голубые глаза, тот же вздернутый нос. Рядом жалась к нему худенькая девочка. Подросток такая бледная, сутулившаяся, с огромной бездонной болью, застывшей в темных глазах. Смотреть на нее было тяжело. «Она у меня», — поспешил успокоить их Иван, пропуская в дом. «Нашел вчера вечером, телефон вот только сломался, позвонить никому не смог. Сегодня собирался в деревню везти». «Милана!» — крикнул мужчина, бросаясь к дивану. Он прижал к груди младшую дочь, перебежал взглядом по ее лицу, рукам, ногам, убеждаясь, что она цела, и зацеловал ей все личико. Старшая девочка тоже подошла, по ее щекам текли слезы. На лице отразилось облегчение, но боль в глазах никуда не делась. Мужчина достал мобильник, быстро набрал номер. «Аня?» «Все, нашли. Да, с ней все хорошо. Позвони в полицию, скажи, что не надо продолжать поиски. Мы ее нашли?» «Да, позже все оформим». Иван наблюдал за всем молча. Он то и дело косился на старшую девочку. Та боялась даже прикоснуться к сестре, словно не имела на это права. А сама найденная в лесу малышка по-прежнему смотрела на всех странно безразлично. Никаких эмоций, будто все происходящее ее не касалось. «Что с ней?» — тихо спросил Иван у старшей девочки, пока отец все еще говорил с женой. «Она всегда такая», — глухо ответила та. «Это болезнь. Она всегда такой была и такой и останется». Так доктор сказал. Иван тяжело вздохнул. Хотелось хоть как-то отвлечь, успокоить подростка, стереть из ее глаз эту неподъемную боль, подбодрить. «А это мой пес Бим», — сказал он, кивая на собаку. «Это он вашу сестренку в лесу нашел. Показал, где она была, так что это он ее спас». «Ну-ка, друг, дай лапу». Бим тут же подошел и протянул хозяину тяжелую лапу с мягкими коричневыми подушечками. Старшая девочка чуть заметно улыбнулась. У Ивана на душе потеплело. Этот маленький фокус почти всегда радовал детей. «Спасибо вам». Мужчина обернулся к Ивану, голос его дрогнул. «Я в долгу перед вами до конца жизни. Если бы не вы, она бы не выжила. В такой мороз ни шанса». «Это не меня благодарите», — Иван хлопнул Бима по шее. «Это он ваше сокровище нашел. Как она вообще оказалась в лесу?» Не удержался он. «Заблудилась? Убежала?» На этих словах старшая девочка внезапно разрыдалась. С ее глаз хлынули слезы, худенькое тело затряслось. И вместо того, чтобы прижать дочь к себе и успокоить, отец посмотрел на нее так, с такой злостью, презрением, почти отвращением, что у Ивана внутри все ёкнуло. Этот взгляд он помнил слишком хорошо, когда-то так же смотрел на него собственный отец, после появления в доме мачехи. В этот момент Иван ясно понял, у этой старшей девочки внутри творится не меньше беды, чем у младшей, только другого рода. Мужчина, представившийся Федором, еще долго говорил. Он явно нуждался в том, чтобы выговориться, разделить свой страх и вину, найти хоть у кого-то понимание и совета. Напрямую он его не просил, но Иван чувствовал. Федор совершенно не знает, что теперь делать со старшей дочерью. Злость, ужас от ее поступка,
Жалость и любовь — все перемешалось. Отправлять ли Катю в интернат для трудных подростков? Как жить дальше под одной крышей? Можно ли вообще ей простить? Иван понимал, что отвечать на такие вопросы сходу нельзя. Но одно он знал точно. Эта девочка уже достаточно наказана. И то, что произошло, результат долгих лет чужой жестокости и равнодушия. Он только кивнул. «Расскажите все сначала. Про вас, про семью, про девочек, про Милану. Тогда будет понятно, что с этим делать». И Федор начал свой длинный рассказ. Федор жил в соседней деревне, побольше и ближе к райцентру, чем та, куда обычно ездил Иван. В отличие от многих знакомых, он никогда не стремился в город, душа лежала к земле. Ему нравилось возиться с хозяйством, работать на ферме, ухаживать за животными. Со временем он поставил дело, наладил сбыт продукции, расходилась быстро, дела шли в гору. У Федора был крепкий дом, ухоженный двор, доход, позволяющий жить безбедно. И главное, любимая жена Алена – умница, красавица, хозяйка. Одно лишь омрачало их счастье. Детей у пары долгие годы не было. Супруги объездили врачей, проходили лечение, даже к знахарям и целителям обращались все без толку. Федор относился к этому спокойнее. А вот Алена страшно переживала. Для него она была мечтой еще со школьной скамьи. Тогда он и подумать не смел, что однажды она станет его женой. А когда стало, дал себе слово сделать ее самой счастливой. Старался во всем угодить, предугадывал желания, выполнял капризы. Но на детей повлиять не мог. Прошло 10 лет брака. Когда уже, казалось, никто не надеялся, случилось чудо. Алена поняла, что беременна. Радости не было предела. Но беременность протекала тяжело, с осложнениями. Алена часто лежала в больнице на сохранении, Федор носился вокруг нее. Ничего тяжелого поднимать не давал, оберегал, как хрусталь. Девочка Катюша родилась раньше срока. К счастью, в тот момент Алена была в стационаре, иначе ребенка могли бы не спасти. А вот сама Алена родов не пережила. Она не успела ни увидеть дочь, ни услышать ее первый крик. Врачи боролись до конца, но оказались бессильны. Федор словно постарел за один день. Похоронив любимую, он ушел в себя. Заперся в доме, никого не пускал ни друзей, ни соседей. И все свое горе обрушил на крошечную дочь. В больницу он даже не позвонил узнать о состоянии ребенка. Казалось, он винил во всем ее одну. Жили же без детей, и ничего. Тем временем врачи сражались за жизнь маленькой недоношенной Кати. Она лежала в кювезе, вся в проводах, худенькая, бледная, никому, по сути, не нужная. Федор тем временем спился. Выпивка давала иллюзию забвения, хотя бы на час-другой. Можно было не думать ни о смерти жены, ни о беспомощном младенце в больнице. Хозяйство постепенно приходило в упадок, но Федора это мало волновало. Его поглотила дикая смесь боли и злости. На 9-й день после похорон ему приснился сон. В гостиной, будто живая, сидела Алена. Она смотрела на него таким знакомым, любящим и печальным взглядом, что у него перехватило дыхание. Федор бросился к ней, обнял, разрыдался. «Зачем ты меня оставила? Я не хочу жить без тебя». «Я тоже не хотела», — тихо сказала она. «Но так вышло. Твое время еще не пришло. Ты здесь нужен. Кому? Зачем мне этот свет, если тебя рядом нет?» «Нашей дочке». Алена посмотрела прямо в глаза. «Катюша, ей нужна твоя любовь и защита. Спаси ее». Федор проснулся на полу в комнате. Пахло перегаром, голова раскалывалась, но в душе было отчетливое ощущение. Это был не просто сон. Будто Алена действительно приходила вытянуть его из пропасти. Он поднялся, умылся, впервые за долгое время посмотрел на себя в зеркало. «Алену не вернуть», — подумал он. «Но есть ее частичка, наша дочь». На следующий день он поехал в больницу. Его провели в отделение, показали крошку в кювезе. Она была такая маленькая, такая хрупкая, будто вся из прозрачного стекла. Сердце Федора сжалось от жалости и нежности,
К горлу подкатили слезы. Врачи сказали, что состояние тяжелое, все решится в ближайшие дни. Либо девочка пойдет на поправку, либо... «Давай, Катюша, держись, родная», — шептал он, глядя через стекло на маленькое личико. И чудо случилось второй раз. Будто почувствовав отцовскую поддержку, девочка открыла глазки и пристально посмотрела на него. Федор в тот момент понял. Она выкарабкается. Так и вышло. Катя начала набирать вес, научилась дышать сама, пить из бутылочки. Врачи постепенно перестали говорить шепотом. В голосе появилась осторожная надежда. Федор теперь часто приходил в больницу, и его пускали к ребенку, потому что после его визитов малышка явно крепла. Через месяц ему вручили завернутый в одеяло сверток Кати, он забирал домой. На выписку приехали его друзья и мать, пожилая женщина, которая решила помочь сыну на первое время. Родителей у Алены уже не было. Мать сильно выручила Федора, научила пеленать, купать, кормить, налаживать быт. Вдвоем они вытянули Катю до годика. Но у женщины была своя жизнь, дом, больной муж, другие дети, внуки. Она не могла навсегда остаться у сына. Федор к тому времени уже вроде бы освоился в роли отца, но довольно скоро понял, совмещать фермерство и заботу о ребенке – задача не из легких. Если он с головой уходил в хозяйство, страдала Катя, соскучивался ребенок, копились домашние дела. Если все время уделял дочке, простаивало дело, а денег становилось все меньше. В какой-то момент он осознал, что так дальше продолжаться не может. Хоть и не хотел оставлять дочь на чужого человека, но выбора не было. Нужна была помощница. И тут как раз подвернулась Анна, дочь соседей. Молодая, скромная девушка. Она уже выросла, помогая матери с младшими братьями и сестрами. То есть с малыми детьми обращаться умела. Магазин, где Анна работала продавщицей, закрыли. И девушка осталась без работы. Предложение Федора нянчить Катю устроило ее более чем. Была, правда, еще одна причина, по которой Анна с радостью вошла в этот дом. В деревне Федора уважали. Работящий, надежный, красивый, да еще и не пьющий. В глазах местных девушек просто идеал. Анна тоже давно поглядывала на вдовца с интересом. Вдовец, да еще с ребенком, звучало для нее не отталкивающе, а наоборот, как шанс. Теперь она могла быть рядом с ним каждый день и еще получать за это деньги. Днем Анна возилась с Катюшей. Кормила, гуляла, купала, играла. Заодно вела хозяйство, убиралась, стирала, готовила Федору вкусные ужины. К его приходу она всегда приводила себя в порядок. Расчесывала волосы, делала легкий макияж, надевала то, что подчеркивало фигуру. Хотелось нравиться хозяину дома, ловить его взгляд, видеть в нем восхищение. Девушка была красива и отлично знала об этом. Федор долго оставался к ее намекам глух. Благодарил за помощь, иногда хвалил, доплачивал за хлопоты по дому, отмечал успехи Кати. Но не больше. Анна не сдавалась. Поддерживала разговоры, выслушивала его, когда он вспоминал Алену и свое горе. Однажды Катя заболела обычной детской инфекцией. Для Анны это было привычное дело, а вот Федор по-настоящему испугался. Ночью он примчался к дому ее родителей, поднял всех на ноги, вызвал скорую, хотя ехать им было далеко. Пока врачи добирались, Анна дала девочке жиропонижающее, и температура пошла вниз. К приезду медиков Катя уже спокойно спала. Доктор осмотрел ребенка, оставил назначение и уехал. Анна и Федор сидели в полутемной комнате, прислушиваясь к ровному дыханию девочки. «Не знаю, что бы я без тебя делал», — тихо сказал он. «Спасибо. Ничего страшного, это обычная простуда. С детьми так бывает», — ответила Анна. Я так боюсь за нее. Она такая хрупкая, мне кажется. Если с ней что-то случится, я не переживу», — признался он. «С ней все будет хорошо. Ты же знаешь, она сильная», — заверила Анна. В какой-то момент Федор вдруг поднял на нее глаза и, как-то по-особому глядя, неожиданно произнес: «Не хочу, чтобы ты от нас уходила. Оставайся с нами». Анна не сразу поверила, что правильно его поняла.
Сердце забилось, как сумасшедшее. В груди все вспыхнуло. Так она и осталась. Они поженились. Катя стала ее падчерицей. Было одно «но». Однажды Федор вернулся раньше обычного и услышал, как Анна настойчиво учит Катю называть ее мамой. «Не надо», — попросил он. «Ты ей не мать. Катя должна знать правду. Я сам расскажу ей про Алену». Анне было неприятно, но спорить она не стала. С того дня ее теплое чувство к девочке стало заметно гаснуть. «Никогда она не станет мне дочерью», — подумала Анна. «Ну и пусть. У нас с Федором еще будут свои дети. А Катю придется тянуть, раз уж так вышло». Время шло, Катя росла. Становилась все больше похожей на Алену глаза, черты лица, улыбка. Между отцом и дочерью сохранялась особая близость, которая выворачивала Анну наизнанку, она чувствовала себя лишней. К Федору по-прежнему тянуло, но его теплое отношение к дочери вызывало в ней ревность и раздражение. Федор, как и обещал, рассказал Кате о ее настоящей матери. Девочка знала, что Анна ей не родная, при этом искренне тянулась к мачехе, старалась любить ее как маму. Анна же, чем старше становилась Катя, тем больше злилась. Падчерица мешала, раздражала, напоминала о прошлой жизни Федора и о женщине, которую он любил по-настоящему. Когда Кате исполнилось 7, у Анны и Федора родилась общая дочь Милана. От этой малышки Анна буквально потеряла голову, смотрела на нее и захлебывалась счастьем. Вот оно, настоящее материнство. Кате же в этот момент и так доставалось мало внимания, а теперь его не осталось совсем. Когда Катя заболела, Анна без долгих раздумий отправила ее жить к соседке-старушке за небольшую плату. Конечно, объяснила Федору, что так лучше. Падчерица не заразит младенца, и смогла его в этом убедить. Катя тянулась к сестренке, хотела подержать на руках, погладить, но каждый раз натыкалась на резкий окрик. «Не трогай, уронишь еще, ты же у нас неуклюжая. Подальше от нее стой!» Маленькая девочка уходила в свою комнату с обиженным видом. Анна перестала с ней играть, перестала разговаривать по-человечески. Отец, приходя вечером с работы, только мельком целовал Катю в щеку, а потом сразу шел к Милане, к колыбели. С Анной они подолгу стояли над малышкой, сюсюкали, улыбались. Милана росла, и вскоре стало ясно, что с ней что-то не так. Она не переворачивалась вовремя, не пробовала вставать, не делала первых шагов, не тянулась к игрушкам, не следила взглядом за яркими предметами. Взгляд у девочки был какой-то стеклянный, направленный будто внутрь себя. Анна сидела над кроваткой и плакала. Федор цеплялся за надежду, что все дети разные, что немного отстает, потом догонит. Но тревога росла. Катя в этот период стала почти невидимой. Все силы семьи уходили на младшую дочь. Дорогостоящие лекарства, реабилитации, процедуры. В дом несколько раз в неделю приезжали массажисты, медсестры ставили капельницы. Родители регулярно возили Милану в бассейн и различные центры. Когда Катя осторожно просила: «Пап, можно мне в лагерь с подружками? Или на море когда-нибудь?» Слышала в ответ то резкие упреки Анны, то более мягкое, но такое же твердое отказное: «Нам не до того от отца». «Какое море?» – вспыхивала Анна. «Не заслужила. У нас Милану надо в реабилитационный центр везти, а это большие деньги». Федор говорил мягче, но суть была та же. «Мы сейчас все силы тратим на лечение Миланы. Пойми, Катюш, потом...» Но потом все не наступало. Шли годы. Состояние Миланы оставалось примерно на одном уровне. Она ходила, ела сама, что уже было достижением, но мир вокруг ее по-прежнему не интересовал. Она могла часами делать одно и то же, не проявляя ни радости, ни скуки. Родители считали это успехом, а Катя чем-то жутковатым, будто рядом живет кукла, а не человек. У Кати копилась злость. Сначала на Анну, которая все чаще срывалась на нее по любому поводу, потом на Милану, которая как будто забрала себе все. Любовь, деньги, внимание, надежды.
Чтобы хоть как-то привлечь к себе внимание, Катя сначала старалась быть идеальной, хорошо училась, помогала по дому, была тихой и послушной. Но это ничего не меняло. Тогда девочка решила, что, возможно, в этой семье замечают только проблемных детей, и сделала резкий разворот. Она связалась с деревенскими хулиганами, стала участницей всех безумных затей, хамила учителям, перестала делать уроки. И из отличницы превратилась в двоечницу и главную разбойницу класса. Все ради того, чтобы отец наконец увидел ее, вмешался, поговорил, обнял, может быть. Ее несколько раз вызывали к директору вместе с Федором. Девочка надеялась, что после очередного скандала отец отведет ее домой и, по дороге или вечером, поговорит по душам. Но вместо этого она слышала только тяжелые вздохи, да фразы вроде «Эх, Катька, думал, хоть на тебя надежда будет в старости». Иногда он кричал, ругался, пару раз даже стеганул ремнем. Для Кати это тоже было, по сути, вниманием. Хоть какие-то эмоции, хоть какая-то реакция. Но каждый раз, не успевая договорить, Федор куда-то спешил чаще всего к Милане, если та кашлянула или заплакала. Анна тем временем пополнила арсенал новых обидных прозвищ. Тупоголовая двоечница, никчемная, хулиганка. Катя все чаще чувствовала себя лишней в собственном доме. Тот вечер, который разделил их жизнь на до и после, начался как обычный зимний день. Дети катались с большой горки на окраине деревни, на санках, ватрушках, кто во что горазд. Катя задержалась дольше всех. Не хотелось возвращаться в дом, где ее ждут вечные упреки и холодный взгляд. Уже в сумерках по дороге домой девочка заметила, что порвала рукав на новой куртке той самой, которой так радовалась. Вещь дорогая, куплена с боем, потому что деньги все на Милану. Теперь по рукаву шла длинная, бросающаяся в глаза дыра. Катя сжала зубы, чтобы не расплакаться. Она понимала, что куртку зашьют, шов будет видно, и до конца зимы, а то и следующей, ей придется ходить в латках. Разумеется, Анна не упустит случая устроить скандал. Но того, что произошло в итоге, Катя не ожидала. Отец уже был дома, ужинал жареной картошкой, от запаха у девочки слюнки потекли. «Привет, дочь», — кивнул он, не отрываясь от тарелки. «Наконец-то приползла», — сухо констатировала Анна. «Раздевайся, только куртку не бросай, вешай аккуратно». Катя, как всегда, послушно повесила куртку и пошла умываться. Едва включила воду, как дом сотряс крик мачехи. «Это что такое?» Девочка сразу поняла. Анна увидела разрыв. «Я все зашью, честно», — выскочила Катя из ванной. «Сама зашью? Буду так ходить? Ах ты неблагодарная!» — взвилась Анна. «Вещи беречь не умеешь. Ты знаешь, сколько денег уходит на лечение Миланы? Знаешь?» «Знаю. Но я... Чтобы соседи потом говорили, что мы тебя обделяем, что ты в лохмотьях ходишь. Ты еще, небось, жалуешься своим дружкам, да? На нас наговариваешь?» «Я не...» С каждым словом голос Анны становился все злее. Катя мечтала провалиться сквозь землю, лишь бы не слышать этот поток обвинений. Федор прошел мимо, из кухни в спальню, и даже не задержал на дочери взгляда. Не вступился, не сказал ни слова. И в этой смеси боли, стыда, одиночества у Кати в голове молнией сверкнула мысль. Если бы не Милана, всего этого бы не было. Папа был бы только моим. Анна была бы добрее. Вся жизнь была бы другой. Когда ее отправили в комнату думать о своем поведении, девочка легла, уткнулась лицом в подушку и разрыдалась. Хотелось одного, чтобы отец пришел, сел рядом, погладил по голове, сказал хоть что-то теплое. Но в коридоре послышались шаги, и он, минуя ее дверь, пошел в кухню. Там Анна уже резала фрукты для особого салата только для Миланы, потому что ей нужна витаминная диета. «Как сегодня наша Милаша?» – заботливо спросил Федор у жены. «Милаша», – с горечью подумала Катя. «Когда он в последний раз называл так меня? Или хотя бы просто дочка?»
Каждый их разговор крутился вокруг младшей. Лекарства, процедуры, успехи. Катя к тому моменту уже отчетливо чувствовала. В этом доме существует только одна, настоящая дочка, а она помеха. И вот тогда в голове девочки родилась страшная, отчаянная мысль. Если Милана исчезнет, все станет как раньше. Папа снова будет моим. Дальше Катя действовала почти не думая на каком-то темном автомате. Молча выбралась из комнаты, быстро оделась, спустилась в подвал, через небольшое окошко выбралась на улицу так, чтобы ее не заметили. Морозный воздух обжег щеки. Во дворе Милана, как всегда, была на своей маленькой горке, которую для нее сколотил отец. Девочка поднималась по ступенькам и скатывалась вниз снова и снова без улыбки, без страха, без радости. Механика. Катя дождалась, пока младшая сестра окажется внизу, взяла ее за руку. «Пойдем». Так они делали много раз. Катю часто просили приводить Милану домой, и та послушно шла, не устраивая истерик. И сейчас девочка без сопротивления последовала за сестрой, только на этот раз дорога пролегла не к теплому дому, а к темному лесу. Катя шагала быстро, торопясь уйти подальше от деревни, от света фонарей. Снег скрипел под ногами, небо было усыпано звездами, мороз крепчал. «Это все из-за тебя», — шептала она, сжимая маленькую руку. «Все из-за тебя. Никому я не нужна, кроме тебя у них больше никого нет. Но скоро все станет как раньше. Папа снова будет мой». Милана, разумеется, на эти слова никак не реагировала. Просто переставляла ноги, послушно следуя за сестрой. Когда лес окончательно поглотил их, Катя остановилась. «Вот здесь ты и останешься», — сказала она, чувствуя, как поднимается ком в горле. «Тебе все равно, дома ты или тут. Тебя ничего не интересует. Вот и живи здесь». Она отпустила руку сестры и, не оглядываясь, бросилась обратно, прочь из леса. Добежав до земли, девочка пробралась в дом тем же путем через подвал, на цыпочках поднялась в свою комнату, разделась, залезла под одеяло и выключила свет. Сердце билось в горле, в голове гудело. Часть ее будто радовалась. Теперь все изменится, теперь меня заметят. Другая уже начинала понимать, что сделала что-то ужасное. Но идти обратно в лес и возвращать сестру она не решилась. Потом началось то, чего она и ожидала. Анна отправила Федора за Миланой, и он ее не нашел. Соседи сбежались с фонарями. Полиция приехала, по деревне замелькали проблесковые маячки. Люди ходили, кричали, заглядывали в каждый угол. Катю никто не трогал, в ее комнату не заглядывал. Сначала ей это было на руку, она не была уверена, сможет ли врать в глаза. Но чем дальше тянулась ночь, тем мучительнее становилось. Страх, вина и вязкая надежда вперемешку делали свое дело. Рано утром Анна ворвалась к ней в комнату, бледная, растрепанная, с безумием в глазах. За ней в дверях стоял Федор. «Ты что-то знаешь, да?» Голос ее срывался. «Ты знаешь, где Милана?» Катя сжалась под одеялом, даже слова вымолвить не смогла. Анна уже все прочитала по ее лицу. «Это ты! Это все ты!» — вскрикнула она, схватив девочку за плечи и затряся ее так, что у Кати голова закружилась. «Что ты с ней сделала?» Федор еле отцепил жену от дочери. Его взгляд был холоден, чужой. «Где Милана?» Уже гораздо спокойнее, но жестко спросил он. Катя, рыдая, все рассказала. Узнав, что малышка провела ночь в лесу, Анна застонала, закрыла лицо руками и выскочила из дома. Федор шлепнул Катю пощечиной так, что в ушах зазвенело, и тоже выбежал следом. Потом вернулся, велел ей одеваться. Теперь без нее искать Милану было бессмысленно. Только она знала, куда повела сестру. Вместе они пошли в лес. И когда пришли на то место, где Катя накануне оставила Милану, девочки там уже не было. Ни следов, ни вещей, ничего. Федор догадался, кто-то должен был ее подобрать. Иначе на таком морозе шансов выжить почти не было.
И тогда он вспомнил про егеря, живущего неподалеку, и повел дочь к Ивану. Федор замолчал, тяжело выдохнув. «Мы все делали ради Миланы», — глухо сказал он. «А вышло вот это. Я злюсь на Катю. Мне страшно от того, на что она оказалась способна. И в то же время, это же моя девочка, наш ребенок. Я понимаю, что и наша в этом вина. Но что теперь делать? Как с ней быть?» Иван долго смотрел то на него, то на Катю, съеживающуюся на стуле. «Раньше надо было думать, как с ней быть», — честно ответил он. «Но раз уж все так вышло, расскажу одну историю. Мою, может, что-то поймете». И он начал рассказывать про свое детство, про деревенский дом с вишневым садом, про маму, папу и младшую сестру Ниночку, про то, как резко все оборвалось, когда не стало матери. Отец запил, Иван стал и братом, и нянькой для маленькой сестренки. Его мир держался на тонкой ниточке, пока некому было забирать детей в детдом. Потом в доме появилась тетя Света, громкая, яркая, хозяйственная. Отец на глазах преображался рядом с ней, бросил пить. Для Ниночки новая мама стала всем. Наряжала, водила гулять, баловала. И Иван же тетю Свету раздражал. Любой его шаг, любой вздох вызывал у нее бурю недовольства. Однажды он, как обычно, взял сестру на поле побегать по высокой траве. Вернулись, и получил он от мачехи по лицу и по спине, будто за страшное преступление. Отец стоял рядом и молча смотрел, не вмешиваясь. Тогда Иван впервые остро почувствовал: он лишний, не нужен, ему не рады. Потом были побеги из дома, жизнь с беспризорниками, мелкие кражи, первая колония для несовершеннолетних, потом взрослая тюрьма. Полная уверенность, что никому на этой земле он не нужен. И один человек, учитель математики Андрей, который увидел в огрубевшем парне живой ум и доброе сердце. Этот Андрей вытянул его из болота, помог окончить школу при колонии, найти себя в лесном хозяйстве, поступить в вуз, устроиться на работу егерем. Андрей стал Ивану и наставником, и другом, и тем самым взрослым, который когда-то был ему нужен в детстве, но так и не появился. «Если бы не он, — тихо сказал Иван, — меня бы сейчас не было. Или я был бы кем-нибудь, о ком по вечерним новостям рассказывают». Федор слушал, не отрываясь. «У вас своя беда», — продолжил Иван. «Ребенок тяжело болен. Это страшно и тяжело. Но вы оба забыли, что у вас есть еще одна дочь, такая же нуждающаяся в любви, заботе, защите. Вы думали, что справляетесь. А вон что получилось». Он перевел взгляд на Катю. Та сидела, опустив голову, и сжимала край табуретки до белых костяшек. «Она уже наказана», — сказал Иван. «И миром, и вами, и самой собой. Ее поступок — крик о помощи. Если сейчас вы отвернетесь от нее, окончательно загубите ребенка. Поверьте, я очень хорошо знаю, чем это заканчивается». Федор молча поднялся, подошел к дочери и осторожно обнял ее. Сначала Катя замерла, не веря. Потом вцепилась в отца, разрыдалась громко, с надрывом, будто с нее снимали многолетний груз. Милана, сидевшая рядом, смотрела на них все так же безучастно. Ее взгляд скользил по комнате, ни на ком не задерживаясь. Иван невольно подумал: «Бедный ребенок. Обе они бедные, каждая по-своему». Федор шептал что-то Кате на ухо, слова извинений, обещаний, заверений в любви. Девочка постепенно успокаивалась. В ее глазах мелькнула робкая надежда. Егерь понял. Этот мужчина все осознал. Ему теперь будет нелегко, но он сделает все, чтобы вернуть доверие старшей дочери. И Анне придется это понять. Другого пути нет. Иначе они потеряют Катю окончательно. Перед уходом Федор долго благодарил Ивана за спасенную Милану, за разговор, за откровенную историю. Иван погладил Катю по голове и сказал: «Приходи иногда в гости. С родителями, конечно. Лес у нас хороший, тишина.
Бим тебя всегда рад будет видеть». Девочка впервые за все это время улыбнулась чуть-чуть живее. «Приду. Обязательно». И Иван ясно видел. Придет. И если понадобится, он станет для нее тем самым взрослым, который когда-то встретился ему самому Андреем. Он верил, что у Кати еще все может сложиться. Ведь каждый ребенок, какой бы ни был, здоровый или больной, тихий или бунтарь, достоин одного и того же – любви, внимания и защиты взрослых.